1 рубль, ребят, за 16 секунд. Возможно ли такое? Абсолютно без вложений, просто выполняя задание. Да, ребят, это возможно на сервисе, который я протестировал сегодня, буквально несколько часов назад, и он мне очень понравился. Заходим во вкладку «Финансы», далее «История операций» и видим информацию: вы получили оплату за выполнение задания 1 рубль. Переходим на наш Payeer кошелек, заходим в истории и вуаля, как мы видим, 99 центов с учетом комиссии Payeer поступило нам с сервиса sotspublic.com. Поэтому за такое короткое время заработать такие средства для кликеров, я считаю, это отличный способ по соотношению цена и качество. Итак, ребят, теперь давайте все по порядку. Данный сервис мелькал уже не первый раз, но как-то особо внимания на него не обращали. В основном на подобных сервисах мы выступаем как рекламодатели, а не как кликеры, и даем задания на их исполнение. Но вот именно данный сервис по сравнению с другими предлагает достаточно кругленькие суммы за выполнение элементарных заданий. За просмотр сайтов, за лайки и комментарии, за регистрации и профили, за просмотр рекламы и многое-многое другое. И все работает, и все платится. А вот минимальный вывод здесь от 1 копейки, что в свою очередь позволит вам абсолютно любую сумму выводить сразу после первых секунд работы на данном сайте. Также здесь, ребят, существуют конкурсы, очень приличный доход с ваших рефералов, рефбеки и различные бонусы, тысячи заданий. Даже есть возможность смены вашего спонсора, если, к примеру, он вас не устраивает. Очень большой спектр выбора различных услуг. По статистике смотрим, что пользователей на данном ресурсе уже 1 миллион 175 тысяч 973 пользователя. И выплачено уже более 35 миллионов рублей. Естественно, мы сразу же проверили по SEO-анализу на независимом ресурсе данный сайт. И, конечно же, по рейтингу Алекси в 11043 позиции, что довольно высокий показатель. Проходимость сайта в день около 30 тысяч. Поэтому ресурс действительно бомбезный, и движуха там происходит серьезная. На данном сайте очень много различной информации, с которой вы уже, я надеюсь, разберетесь сами. А мы с вами идем и смотрим, как же здесь зарабатывать денежку. Итак, как мы видим, на моем балансе 2 рубля 58 копеек. Рубль я выводил тестово, специально для того посмотреть, как работают выплаты с данного ресурса. И за выполнение задания за 16 секунд, заработавший 1 рубль, он успешно пришел на мой Payeer кошелек. Углубляться и полностью разбирать меню мы не будем с вами, потому что это займет много времени. А посмотрим самые основные моменты, именно как здесь зарабатывать. Для начала, ребят, во вкладке «Мой аккаунт» в выпадающем окне обязательно заполните свои данные в разделе «Анкета», «Настройки», потому что это дает вам дополнительно очки. Для чего они нужны, мы с вами рассмотрим чуть позже. Итак, переходим во вкладку «Зарабатывать» и выбираем себе тему, по которой мы хотим работать. Задания, посещения, письма и серфинг. Мы зайдем во вкладку «Задания», и здесь нам открываются различные задания, которые мы можем себе посортировать или выбрать на свой вкус. Как мы видим, можем по спискам смотреть все новые, автооплата, многоразовые, по рейтингу, избранные, скрытые. Также можем их настроить именно для себя в своем личном кабинете. По типу также можем выбрать себе по кликам, по ютубу, по соцсетям, по регистрации без активации, регистрация с активацией, инвестиции, постинг, комментарии и голосов, приглашение в рефы, играть в игры, мобильные приложения, перевод, капча и прочее. Давайте оставим все по умолчанию как есть, без выбора определенного типа. И здесь, как мы видим справа, можно также поднять его по стоимости или же по статистике. Особое внимание, ребят, обращайте под ценой выполнения задания на зелененькая вкладочка. Плюс и какое-то число обозначает рейтинг задания. И чем он выше, тем оно надежнее. Потому что могут попадаться задания, которые недобросовестные рекламодатели просто не оплачивают. Поэтому для начала выбирайте задания, у которых хотя бы есть какой-либо рейтинг, а потом переходите к остальным. Кстати, в следующей колонке по статистике зелеными цифрами отображается оплата задания, это сколько уже раз было оплачено задание рекламодателем, и красненькими минус, это сколько задания рекламодатель не оплатил. Причины могут быть разные, возможно, оно было неправильно выполнено или развод. Если у вас по статистике стоят одни минусы, конечно же, такое задание пропускайте. Теперь, ребят, давайте подымем по стоимости задания и посмотрим самых дорогих. Итак, как мы видим, задание начинается с 250 рублей за одно задание и идет далее по спадающей. Как видите, вот, к примеру, задание с рейтингом стоит 100 рублей. У кого нету времени сильно заморачиваться на задание, выбирайте простые задания. Они находятся или в разделе «Клики», или же в разделе
YouTube. Они предлагают сделать совершенно простые действия, то есть подписаться на канал, поставить лайк или сделать репост на вашей страничке. И цены достаточно приличные, 20-50 копеек, рубль. Давайте поднимем на самые дорогие. И вот как мы видим, мы можем заработать даже на кликах, лайках и просмотрах на YouTube и по 15 рублей, по 5 рублей, по 2 рубля. Как вы видите, ребят, сначала, конечно же, выбирайте стоимость заданий самых дорогих, начинайте и потихоньку выполняйте. Конечно же, если задание какое-то сложное и вы видите, что на это вам займет очень много времени, не заморачивайтесь, переходите на более простые. Есть рекламодатели, которые щедро платят просто за смешные выполнения заданий. Как я вам показал на своем примере, за 16 секунд 1 рубль. Надеюсь, по этому вопросу все понятно. Нажимаем на вкладку «Задание». Далее выбираем себе по типу и обязательно фильтруем по стоимости, чтобы начать с самых дорогих и постепенно идти вниз. Теперь, ребят, давайте зайдем в финансы и нажмем вкладку «Вывести средства». Момент важный, поэтому будьте внимательны. Вывод мгновенно, да, но в зависимости от вашего статуса вы можете выводить определенную сумму средств автоматически и мгновенно. Что же такое статус? Давайте посмотрим, какие статусы здесь существуют и что нужно для этого делать, чтобы его повышать. На данном этапе я статус новичок и могу мгновенный вывод осуществить максимальной суммы в 10 рублей. Также вывод средств в периодичности раз в 3 дня. Я этой информации изначально не прочитал, и поэтому по выводу следующий я смогу заказать только через 2 дня и несколько часов. Кстати, там идет таймер времени, когда вы можете заказать очередной вывод. Но суть не в этом. Чтобы повышать свой статус, вам нужно набирать очки. Они набираются достаточно просто за любые ваши действия. К примеру, мы видим, что получать очки опыта мы можем за различные достижения, награды или достижения, за выполнение заданий, за серфинг, за письма, за посещение, за каждый заработанный рубль во время вывода средств, за активных рефералов, за каждый заработанный ими рубль во время вывода средств. Также за заказ рекламы, за каждый потраченный рубль во время вывода средств. И также здесь вы можете потерять очки, хотя правила достаточно смешные, то есть за нарушение правил проекта, они достаточно адекватные и посильны выполнению для каждого, и за отсутствие активности минус 1 очко каждые 7 дней отсутствие в аккаунте. То есть раз в неделю вам нужно просто заходить в этот аккаунт, и все. Условия шикарные. Теперь смотрим далее. При заполнении профиля и выполнении некоторых заданий у меня уже набралось 21,20 очков. К следующему статусу студент не хватает чуть больше половины. То есть достаточно быстро набираются очки, что в свою очередь повышают нам разные плюшки и возможности на данном сервисе. К примеру, ребят, дойдя до 200 очков, мы получим статус продвинутый. И я не думаю, что это займет очень много времени. Если мы уже половину почти от студента сделали буквально за 1,5 часа, то при достижении статуса продвинутый в 200 очков у нас уже повышается существенно реферальная программа. Первая линия 25%, далее 5. Также повышается доход от заказов рефералов первого уровня на 2%. И наш вывод уже открывается один раз в 12 часов 250 рублей. То есть, ребят, 1500 рублей вы можете выводить в сутки. 500 рублей в сутки. Отлично. На начальном этапе мы, конечно, будем идти к этому результату. И дальше будем двигаться выше, потому что чем больше очков, тем выше статус, тем больше вознаграждения. К примеру, 350 очков в статусе активист дают вам возможность выводить уже раз в 8 часов 500 рублей. То есть здесь, ребят, уже 1500 рублей в день, в общем, мы можем выводить. И все это, ребят, по чуть-чуть накопится незаметно для вас самих, потому что на данном сервисе за любое действие вы получаете определенные очки. Маленький момент. Для тех, кто начнет сейчас, не запрашивайте вывод, когда у вас будет меньше 10 рублей. Потому что в статусе новичок максимальный вывод раз в 3 дня 10 рублей, а это не составит вам труда нащелкать за короткое время, поэтому не совершайте наши ошибки, а выводите сразу 10 рублей. И далее, конечно, растите по карьерной лестнице с возможностью выводить все больше и больше. К примеру, есть такие моменты, что за определенные задания вы заработаете уже приличные суммы, там 100, 200, 300 рублей, а вывод будет немножко ограничен. Но деньги никуда не деваются, остается только немножко подождать и повысить свой статус, чтобы выводить все большую и большую сумму денег. В остальном, я думаю, разберетесь сами. Здесь очень много вкладочек, просто отсюда интуитивно покликайте и увидите, что где конкретно находится. Все достаточно просто, вообще заморочек никаких. Если возникнут какие-то дополнительные вопросы, нажимаем на вкладку «Помощь», и здесь мы можем найти ответ на любой наш вопрос и даже связаться с администратором
маркетингом и тому подобное. Сервис достаточно крутой, как вы сами видели по SEO-анализу с огромной индексацией, поэтому и конкуренция большая, а где большая конкуренция, там мы можем всегда заработать больше, потому что каждый рекламодатель в первую очередь заинтересован, чтобы выполняли его задания, и соответственно ему приходится ставить более выгодную цену. А так как пользователей очень много и индексация сайта просто сумасшедшая, приходится бороться за свою целевую аудиторию и, естественно, платить за это дороже. Вот такой вот интересный у нас сервис, ребят, в котором мы с легкостью можем зарабатывать неплохие деньги. На данном сайте также находится и форум, вопросы и идеи, поиск участников, новости, конкурсы и топы. Достаточно все интересно. Также конкурсы проводятся от ваших вышестоящих спонсоров. К примеру, так как мы в основном выступаем как рекламодатели, чтобы привлекать на свои контенты партнеров, мы довольно часто разыгрываем различные денежные конкурсы и хорошо поощряем своих рефералов. Поэтому, ребят, кому интересно зарабатывать абсолютно без вложений или же прорекламировать свой контент, как в роли рекламодателя, милости просим в сервис соцпаблик, который реально сегодня порадовал своей отличной работой и функционалом. Разбирайтесь, присоединяйтесь и вместе с нами будем зарабатывать денежку.